Заказчик нас спросил, меня в частности, зачем мы купили автомобильную шумоизоляцию. А мы купили ее потому, что мы здесь переделали вентиляционные каналы вытяжки от застройщика на плоские каналы. Но в связи с тем, что у нас вентилятор этой вытяжки находится в подъезде и завязан на несколько квартир, когда здесь были оцинкованные 150 и 200 ветканалы, здесь стоял постоянный гул. Соответственно, мы приклеили шумоизоляционную и вибрационную пленку на кабель каналы, и теперь он не создает ни шума, ни вибрации. То есть по факту автомобильную шумоизоляцию мы приклеили на потолок.